Подобно этому Махараджа Прахлада, хотя и был чистым, возвышенным вайшнавом, считал себя недостойным возносить молитву Верховному Господу. Махаджано яна гата сапанха. Каждый вайшнав должен думать о себе так же, как Прахлада Махараджа. Не надо кичиться своими вайшнавскими добродетелями. Шри Чайтанья Махапрабху дал нам такое наставление. Тринада пису ничина, тарора писа хишнана, аманина, манадана, катанья, садахи. Повторять святое имя Господа нужно в смиренном состоянии ума, считая себя ниже соломы, лежащей на дороге. Надо стать терпеливее дерева, полностью избавиться от гордыни и всегда быть готовым оказать почтение другим. Лишь в таком умонастроении можно повторять святое имя Господа беспрерывно. Если человек не обладает смирением и кротостью, ему очень трудно будет развиваться в духовной жизни. Krishna Vishaya Bhutale Shri
Bhaktivedanta Swami Nityanagine Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prishthaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Nityanagine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Astitya Deshatarine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Vashadya Deshatarine Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaur Bhakta-vrinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaur Bhakta-vrinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaur Bhakta-vrinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara
Весь просад, это будет пиво, снимать разорать. Заманчиво. Заслужили бы пиво.
Махапрабху наказывал своим ученикам писать книги, раскрывая в них науку о Кришне. И этот наказ его последователи продолжают выполнять до сегодняшнего дня. Труды, в которых излагается и развивается учение Господа Чайтаньи, очень объемистые и отличаются строгостью и последовательностью изложения, так как авторы неукоснительно следуют принципу ученической преемственности. Сам Господь Чайтанья, несмотря на то, что уже в юности прославился как ученый, оставил после себя всего 8 стихов, которые называют Шикша Аштакой. В этих стихах раскрывается суть его миссии и наставлений. Ниже приводится перевод этих стихов, перевод этих в высшей степени важных молитв. Слава Шри Кришна Санкиртане, очищающий сердце от грязи, скопившейся в нем за долгие годы, и гасящий пожар обусловленного существования и повторяющихся рождений и смертей. Это движение Санкиртаны несет величайшее благословение человечеству, ибо излучает сияние, подобное благодатному сиянию Луны. Оно душа всего трансцендентного знания, оно углубляет океан трансцендентного блаженства и дает нам возможность насладиться нектаром, которого мы всегда жаждем. О мой Господь, только Твое святое имя способно даровать благословение всем живым существам, и потому у Тебя сотни и миллионы имен, таких как Кришна и Говинда. В эти трансцендентные имена Ты вложил все свои трансцендентные энергии, и не существует строгих правил повторения этих имен. О мой Господь, по доброте Своей Ты даровал нам возможность легко достичь Тебя, повторяя Твои святые имена. Однако я настолько неудачлив, что не чувствую к ним никакого влечения. Святые имена Господа следует повторять в смиренном состоянии ума, считая себя ниже соломы, валяющейся на улице. Нужно стать терпеливее дерева, полностью освободиться от чувства ложного престижа и всегда быть готовым оказать почтение другим. Только в таком состоянии ума можно повторять святое имя Господа постоянно. О всемогущий Господь, я не хочу копить богатств. Мне не нужны ни прекрасные женщины, ни последователи. Я хочу только одного, жизнь за жизнью преданно служить Тебе, не ожидая ничего взамен. О сын Махараджи Нанды, Кришна, я Твой вечный слуга, но так уж случилось, что я пал в океан рождения и смерти. Прошу Тебя, вызвани меня из этого океана смерти и сделай одной из пылинок Твоих лотосных стоп. О мой Господь, когда же глаза мои украсятся слезами любви, беспрестанно льющимися при Твоего святого имени? Когда же дрогнет мой голос, и волосы на теле встанут дымом при повторении Твоего имени? О Говинда, каждый миг в разлуке с Тобой кажется мне целой вечностью. Слезы ручьем льются из моих глаз, и без Тебя весь мир кажется мне пустым. Для меня нет иного Господа, кроме Кришны, и Он останется им вовеки, даже если грубо обнимет меня или разобьет мое сердце, не появляясь передо мной. Он волен поступать, как пожелает, ибо навсегда, и независимо ни от чего останется для меня Господом, которому я поклоняюсь. Читодарпанамарджанам Бхавамахадавагни Нирвапанам Шриях Кайрава Чандрика Витаранам Видявадхудживанам Читодарпанамарджанам Бхавамахадавагни Нирвапанам Шриях Кайрава Чандрика Анандам Бурдхивардханам Пратипадам Пурнамритасваданам Сарватмаснапанам Парам Виджайте Шри Кришна Санкиртанам Нандам Бурдхивардханам Пратипадам Пурнамритасваданам Сарватмаснапанам Парам
Nidja Sarva Shaktis Tatrarpita Niyamita Maranena Kalaha Namnakari Bhutva Nidja Sarva Shaktis Tatrarpita Niyamita Smaranena Kalaha Namnamakari Bhutva Nidja Sarva Shaktis Tatrarpita Niyamita Smaranena Kala Namnamakari Bhutva Nidja Sarva Shaktis Tatrarpita Niyamita Smaranena Kala Etati Shritava Kripa Bhagavan Mamapi Durdaiva Midrishamirha Janina Duraga Durdaiva Midrishamirha Janina Duraga Trinatapi Sunichina Tarorapi Sahishnuna Amanina Manadina Kirtaniyak Sadakari Trinata Vishnu Nichina Tarora Visa Kishnua Amanina Manadina Kirtaniyak Sadakari Nathanam Najanam Nasundarim Kalitam Vajagadisha Kamaye Mama Janmani Janmanishvare Avatat Bhakti Rahai Duki Tvayi Kalitam Ainandatanujja Kinkaram Patitam Mam Vishame Bhavam Budhav Kripaya Tava Pada Pankaja Stita Duli Sadrisham Vichintaya Ainandatanujja Kinkaram Patitam Mam Vishame Bhavam Budhav Kripaya Tava Pada Pankaja Stita Duli Sadrisham Vichintaya Nayanam Galada Shrudharaya Vadanam Gadgadarudhaya Gira Pulakaya Nichitam Vapukada Tavanama Grahane Bhavishyati Haraya Vadanam Gadgadarudhaya Gira Pulakaya Nichitam Vapukada Tavanama Grahane Bhavishyati Yugayitam Nimeshana Chakshusha Pravishaitam Shunyaitam Jagat Sarvam Govinda Virahena Me Yugayitam Nimeshana Chakshusha Pravishaitam Shunyaitam Jagat Sarvam Govinda Virahena Me Ashishyava Padaratam Dinashtumam Adarsanat Marmahatam Karotuva Yatha Tatha Vavidatha Tulam Pato Makrananathas Tusevana Paraham Ashishyava Padaratam Dinashtumam Adarsanat Marmahatam Karotuva Yatha Tatha Vavidatha Tulam Pato Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare,
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Namaste Narasimhaya, Radha-radha-radhaya, Radha-radha-radhayate, Hiranyakashipu-vachaha, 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 Shilatanka-nakalaye, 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 Dolly Singha, Paradolly Singha, Dolly Singha, Paradolly Singha, Dolly Singha, Paradolly Singha, Dolly Singha, Paradolly Singha, Yato Yato Yanita Dolly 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 Singha, Giri Singha Hridaye Singha, Giri Singha Hridaye Singha, Giri Singha Hridaye Singha, Giri Singha Hridaye Singha, Rishingamajim Saranam Prapayate, Rishingamajim Saranam Prapayate, Rishingamajim Saranam Prapayate, Rishingamajim Saranam Prapayate, Avatara Kamalavare, Nakam Adhuta Shrikham, Lalita Hiranyakashipu, Tanubringa, Samarita, Hare Rupa, Jagadisha Hare, Jai Jagadisha Hare, Jai Jagadisha Hare. Dalita
Спасибо большое всем, что пришли сегодня сюда, в храм Гуранга Мандир. И среди присутствующих я хотел бы спросить, есть ли кто-нибудь среди присутствующих, кто не знает, что такое слово карма? Нет, все знают, да? Потому что мы сегодня будем говорить о карме, и будем не просто говорить о карме, а рассмотрим средства, то средство, с помощью которого очень легко можно избавиться от кармы. Потому что карма не что иное, как механизм, который держит нас здесь в материальном мире. Карма, определение кармы, это механизм причинно-следственных отношений. Да, что посеешь, что и пожнешь, как говорят здесь, в этой стране. И это механизм, который держит нас здесь, в этом мире. И мы сегодня будем говорить об этом, как выйти из-под влияния этого механизма. И разные люди, скажем, или разные направления по-разному выходят из-под влияния
этого механизма, закона кармы. Например, йоги уходят из-под влияния этого механизма ценой аскез, тапаси, вокруг себя зажигают огни, жаркий солнечный день, или заходишь в холодную воду, в холодную воду, совершает аскезы, чтобы выйти из-под влияния этого механизма, достичь освобождения, выйти из этого материального мира. Потом психологи тоже используют определенные методы, возвращая человека в эти ощущения, в переживания, которые были у него когда-то в детстве, найти причину вот этого, это за причину этих страданий, которые были где-то там когда-то, поменять свое настроение, чтобы поменять карму. Потом есть разные пути, как избавиться от этой кармы. И есть даже и авторитетные, и неавторитетные. И до Шрилы Прабхупады мало кто знал о карме. Как с приездом Шрилы Прабхупады в страны Запада люди стали много говорить о карме и говорят как авторитетные вещи, или такие, как это правильно сказать, научные, так и ненаучные методы есть. Например, есть один человек такой смешной, он говорит, что чтобы избавиться от кармы, нужно до 6 часов утра ходить по часовой стрелке по комнате, а после 6 часов до 7 там против часовой стрелки. Вот, и некоторые люди верят ему. Мы сейчас не рассматриваем авторитетность этого метода, но мы просто говорим, что разные люди пытаются разными путями избавиться от этого механизма причинно-следственных отношений. И мы сегодня поговорим о самом простом способе, как избавиться от влияния этого причинно-следственного механизма. Ошибка в том, что люди думают, жизнь это производная от материи. Ощущение это производная от материи. Возмущение это производная от материи. Радость это производная от материи. Вот в этом-то и ошибка. Жизнь это не производная от материи, это не продолжение материи. Жизнь существует сама по себе, материя существует сама по себе. Вот в этом предложении Шрила Прабхупада говорит. И вот это живое существо, маленькое живое существо, соприкасаясь с материей, оно, как это говорил Вирочина Прабху, оно вдавливается в эти материальные элементы. И очень трудно это живое существо вытащить обратно. Но тот, кто проходил, изучал Бхагавад-гиту, знает, что там есть 3 вида деятельности. Карма, акарма и викарма. Карма это не что иное, как деятельность, которая запутывает живое существо в этом материальном мире. Викарма это деятельность, греховная деятельность. Это та деятельность, в результате которой живые существа страдают, или деятельность, противоречащая Священным Писаниям. А акарма это тоже деятельность, это тоже работа, это тоже что-то производит, что-то мы делаем, но мы не будем получать плоды этой деятельности. Другими словами, мы также осуществляем какую-то работу, что-то делаем, но в будущем мы не получим ни страданий, ни наслаждения. Называется акарма такая деятельность. Деятельность не влекущая за собой последствия. Шрила Прабхупада говорит, освободиться значит вырваться из круговорота деятельности, влекущей за собой последствия. И сразу Шрила Прабхупада переходит к тому, как вырваться. Да. Что же такое акарма в нашем понимании, и какой деятельностью нужно заниматься, чтобы вырваться из этого круговорота. Рождение и смерти. Шрила Прабхупада говорит, это постоянное памятование о трансцендентных играх о личности Бога. И стих об этом то же самое говорит, что разумные люди как мечом разрубают запутанные узлы кармы. И Шрила Прабхупада говорит, памятование о трансцендентных играх личности Бога освобождает нас. Далее Шрила Прабхупада говорит, почему памятование об играх Господа освобождает нас от этого закона кармы. Кто помнит, почему? Мы заостряли внимание, когда читали об этом. Что они трансцендентны. Потому что они трансцендентны, да. Что значит трансцендентны? Не отлично от самого Бога и над. Они находятся над гунами материальной природы. И Шрила Прабхупада часто приводил пример.
опускаем железо в огонь, держим его в огне. Что с железом происходит? Обретает качество огня. Также обжигает, свет дает, тепло дает. Хотя это железо. Кто-то может сказать, это не огонь, это железо. Ну давай попробуем, огонь это или не огонь. Опустим на тело такого человека, это железо, человек почувствует, что это огонь. Хотя по природе это железо. Так же и мы. Когда мы помним о Господе, думаем о Нем, мы обретаем духовные качества. Даже когда мы кушаем пищу, предложенную Богу, мы обретаем также духовные качества. Нужно заниматься преданным служением Богу. И если мы занимаемся преданным служением Богу, то освобождение из-под этого механизма происходит естественным образом. Шрила Прабхупада начинает абзац говорить, говоря, что освобождение из-под этого закона или из-под этого механизма — это побочный результат преданного служения. Это даже не является целью преданного служения выйти из-под влияния закона кармы. Мы занимаемся преданным служением, и наша карма останавливается, и плохая, и хорошая останавливается естественным образом. Нам даже не нужно думать, контролировать, сколько у нас карма осталось, какая карма осталась, что мы отработали, что мы не отработали. За нас там все просчитают на небесной канцелярии. Большие компьютеры там у ребят. Все это там отслеживается автоматически. И Шрила Прабхупада дальше интересно говорит, само по себе духовное знание еще не обеспечивает освобождение. Само по себе знание, обретя знание, этого мало. Нужно заниматься преданным служением. И Господь Чайтанья сказал, завоевать мир обширными познаниями не лучшая цель для истинного мудреца. Ибо в момент смерти не возьмешь с собой ни знания, ни образования. Преданное служение Богу — единая абсолютная истина. Таково заключение сделал Господь Чайтанья. Шрила Прабхупада тоже об этом говорит, что преданное служение Богу дает огромные плоды. И один из этих незначительных плодов — это освобождение. Господь Кришна в Бхагавад-гите также подтверждает этот момент. Он говорит, «Бхакти мам аткиджанати, явам яшчас метататаха, тата мам татвату дьятва, вишатета танантарам». Он говорит, мой дорогой Арджуна, пойми, что только через преданное служение ты можешь понять меня, какой я есть, и увидеть меня лицом к лицу, как я стою перед тобой сейчас. Господь Кришна также выделяет этот момент. Преданное служение, преданное служение, преданное служение. В другом месте Господь Кришна говорит в Бхагавад-гите, Бахунам Гянаван Анте, как этот стих? Бахунам Гянаван Анте, Гянаван Мам Прападянте, Васудева Сарвамати, Самахатма Судулава, проведя миллионы жизней, мудрец Гьяни, изучающий меня, приходит к пониманию, что я Васудева, источник всего, и что он начинает делать? Предаваться и служить. Поняв это, человек начинает служить. В нескольких местах Священное Писание говорят преданное служение, преданное служение, преданное служение. По милости Шрилы Прабхупады для нас мы это делаем очень просто. Мы просто занимаемся поклонением божествам, мы просто распространяем книги, распространяем послания, читаем лекции, говорим о Кришне, слушаем о Кришне. Одними словами, помним о Кришне. И механизм кармы ослабевает нас. Об этом говорит этот стих. Разумные люди памятованием о личности Бога как мечом разрубают запутанные узлы кармы, деятельности, влекущей за собой последствия. И потому найдется ли кто-нибудь, кто останется равнодушен к его посланию. Нам осталось просто продолжать этот процесс, слушать как можно больше, заниматься преданным служением больше, помнить и думать о Кришне. Мы разрубим этот круговорот рождения и смерти и вернемся в духовный мир Кришны. Харе Кришна. Это служение доставляет радость. Только попробуйте, да, на себе просто прочувствуйте это. Потому что теория, это, можно много рассказывать, но лучше раз попробуем. И, пожалуйста, расскажите немного о важности миссии Санкиртана, расписания книг, как вот Прабхупада, насколько это наделяло значение. Спасибо. Расскажу историю. Мы проводили Харинаму в Паттайе. Это было Таиланд.
И на этой харинаме к нам побежал один молодой человек с бутербродом в руках. И он ел этот бутерброд и кричал: Харе Кришна, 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 Харе Харе. И он подпевал. И где-то это была середина харинамы. И потом он всю харинаму с нами пропел. И когда харинама закончилась, он начал кричать и прям так в восторге, он испытывал эмоции. И он говорил: ребята, вы пришли за мною. Вы пришли за мною, вы пришли спасти меня. You have come to save me. И мы думаем, что такое, что за ситуация, не часто бывают такие ситуации. И он был в восторге. И потом он рассказал свою историю, но он был такой эмоционально возбужденный человек, радостный. Это человек-американец. И он ехал отдыхать в Паттайю, в Таиланд. И Паттайя — это место, где больше всего разврата, где больше всего извращения. Это самое-самое такое место. И, как говорится, благочестивые люди отправляются в рай, это в Таиланде говорят, а неблагочестивые люди отправляются в Паттайю. Вот. То есть это ужасное место. И он поехал туда отдыхать, и он говорит: ребята, вы не поверите, у меня стояло 1000 книг. Библиотека, у меня 1000 книг. У меня не 100, не 200 книг, огромное количество книг. И я, говорит, подумал, возьму с собой книгу, буду в самолете людей читать. И подошел, из этих 1000 книг я выбрал одну поменьше, которая маленькая книга. Я взял эту маленькую книгу, чтобы не было много веса, положил ее в сумку. И в самолете открыл ее и начал читать. И эта книга говорилась о том, что пение Харе Кришна возвышает человека, делает человека счастливым. И я начал читать эту книгу, он рассказывает, и вдохновился так, привлекся, это было реально так. Когда я прилетел к себе в Паттайю, когда он прилетел, зашел в номер, я говорю, книга говорила, надо петь Харе Кришна, но я, говорит, не мог петь, я не знал, как петь эту Харе Кришна. И пытался петь, у меня ничего не получалось, и я ходил в таких расстроенных чувствах, ну как же мне научиться петь Харе Кришна, я не знал. И вот он приехал в место, где самое большое изобилие там, наслаждения и разврата, и самое такое темное место, как говорится, на этой планете считается. Это, как это называется, сексуальная промышленность там сильно развита. Вот эта промышленность какая. Да, сексуальная промышленность там поставлена на ногу. Хорошо. И вот он там думает, как же ему научиться петь Харе Кришна. Я, говорит, ходил в этой Паттайе и думал, как же научиться петь Харе Кришна. И вот он вечером пошел. А у нас харинамы были там по ночам, потому что больше всего людей по ночам там увидишь. И вот он сидел в ресторане, где-то кушал это бутерброд или еще что-то там с пивом. И когда он вдруг, он в ресторане услышал, что кто-то поет Харе Кришна, смотрит на улице, проходит харинама. Он подбежал и начал петь радостный, счастливый. Потом мы привезли его в наш лагерь, он там с Прабхавишну Прабху пообщался и получил там наставление. Вот. Но маленькая книжечка, всего лишь одна маленькая книжечка, которую он взял и читал в самолете, поменяла жизнь человека. И он начал заниматься преданным служением. Человек летел в самое ужасное место, которое только может быть на этой планете, место извращения и место, самое темное место. Но эта маленькая книга поменяла его сознание, и он стал преданным. Он захотел петь святые имена, он захотел заниматься преданным служением, прочитав всего лишь одну маленькую книгу. Шрила Прабхупада, как Алексей попросил меня сказать, Шрила Прабхупада, какое значение Шрила Прабхупада уделял Шримад Бхагаватам, Бхагавад-гите и всем этим книгам. Шрила Прабхупада говорил, что это часть меня. Это моя часть, Шрила Прабхупада говорил. И причем это моя самая лучшая часть. Все самое лучшее, что у меня есть, Шрила Прабхупада говорил, я изложил в этих книгах. И когда человек читает книги Шрилы Прабхупады, он имеет общение с Шрилой Прабхупадой. Он обретает понимание Шрилы Прабхупады, ценности Шрилы Прабхупады, видение Шрилы Прабхупады. И человек обретает настроение Шрилы Прабхупады. Каждый человек хочет знать, кто перед ним, что это у меня в руках такое, о чем это знание, и получу ли я больше за эти 50 рублей, которые я отдам. Ответив на эти вопросы,
перепокупает. Харе Кришна, дорогие преданные, позвольте, пожалуйста, минуточку вашего внимания, чтобы сделать несколько коротких объявлений. И в первую очередь я хотел бы познакомить вас с Настей и Владимиром из Аксая. Вот Настя, вот Владимир. Они сегодня так случилось первый раз у нас в храме. Давайте благословим их, чтобы в их жизни дальше все было максимально благоприятно. Харибол! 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 Все, это был самый сложный момент. Дальше легче будет. Вот. Еще одна радостная новость. У Сергея и Фариды родилась внучка Софья. Вот. И они просят благословения для нее и для ее мамы Дарьи. И по этому поводу, дорогие преданные, буквально через 10 минут вы увидите в своих тарелках замечательные торты. Вот. Давайте благословим Сергея, Фариду и Софью с Дарьей тоже, да? Харибол! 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 16 числа, через неделю, в воскресенье, в 12 часов, Гаура Пурнима, пожалуйста, приходите все. Вот. И также вчера прошла Санкиртана выходного дня. В ней приняло участие 3 человека, и они распространили 61 книгу. Вот это подношение Шрили Прабхупаде. И преданные, которые выходят на Санкиртану, просят ваших благословений, чтобы и дальше у них была сила делать это. Давайте благословим, если есть на это ваша милость. Харибол! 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 Дальше я хотел бы попросить смиренно возможности передать микрофон нектарнейшему преданному, который расскажет вам сейчас очень важные вещи. Это Валера Кривчук, пожалуйста. Поприветствуем его. Харибол! Харе Кришна. Я опять по той же теме насчет парковки машин. Вот сегодня ситуация возникла так, что мы ставим машины, несмотря на то, что там люди выходят или заходят. Дело в том, что будет воскресенье праздник, и многие приедут. Большая просьба. Сами ставьте машины на Красноярской по одной стороне. И постарайтесь объяснять другим тоже, потому что все время объясняешь. Хотя преданные сейчас уже ставят машины как надо, тут таких эксцессов уже нет. Тут моей работы нет, что сами преданные. Я говорю, большая просьба просто объяснять другим, знакомым, друзьям, Харе Кришна! Харе Кришна, дорогие друзья. Прошу минуточку внимания. Я хочу поделиться с вами одной такой мыслью. В общем, она не моя мысль. Но вначале я хочу сказать стих из Бхагавад-гиты, где Кришна говорит: «Патрам пушпам лам куям, геме бхакта приячкати, адахам ваху ашнам твоя атмана». Кто знает перевод этого стиха? Ну, не то, что наработали на кухне. Немного воды. Я примерно понимаю, что Кришна говорит в Бхагавад-гите: если человек предложит мне листок, цветок, плод или воду, я приму это. И я хочу попросить вас, каждый раз мы приходите сюда, в их светлость, пожалуйста, если у вас есть возможность, пусть каждый приносит по одному цветку или по одному яблоку для их светлости. Это будет большое для нас преданное служение. Это будет радовать Господа. Спасибо за внимание. Харе Кришна. Есть где-то деньги? Кто деньги, кто ж не мог? Еще минуточку. Сегодня мы будем раздавать Махапрасад от Джананка Кури. Это передала Матаджи Ваджаяни. Так много.
Хорошо. Krishna Baradoya Moy, Krishna Baradoya Moy, Goli Bari Jikvajai, Goli Bari Jikvajai, Vaprasadana Jilabai, Vaprasadana Jilabai, Seyanamrita Pao, Seyanamrita Pao, Radha Krishna Gunagao, Radha Krishna Gunagao, Prasad K. Guru Prabhupada K. Shri Shri Vaishnava Sangha K. Nitai Gaura Premanande. Так, ну как пробую и Василий.